Ви дивитесь новини міста Жовті води. Сьогодні центральна міська влада всіляко сприяє створенню об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. І в жовтих водах наближаються історичні зміни. Дуже скоро жовтоводці відправляться у вільне плавання. Заберуть власні будинки з балансу жрео і керуватимуть ними самі, чи то створивши ОСББ, чи іншу форму колективної власності. Але цей процес сьогодні багатьом ще здається непростим і мало зрозумілим. Тому ініціативна група влаштувала семінар для жовтоводців, на який запросила представників ОСББ та управляючої компанії з міста Кривий Ріг. Криворіжці ділилися власним успішним досвідом керування своїми будинками. Кровлю мы сделали еще до 2011 года, как у нас в городе стала работать программа поддержки ОСББ. То есть мы сделали ее сами, за свои деньги. Мы сняли полностью все, что за 27 лет туда ЖЭК нам наскладывал. Мы сняли все полностью до бетона, мы сделали новую стяжку и положили материал такой, какой мы захотели. Мы положили биполь. На крышу у нас никто не ходит, у нас кровля закрыта, ключи есть только у меня. Интернетчики, которые есть, они тоже заключают с вами договор, и они вам платят за то, что они используют ваши э, помещения. Но они имеют право у меня зайти только на тех этаж. На тех этаже, если у них провода висят вот, вот так вот, я говорю, там пройти невозможно, вы тоже звоните туда и предлагаете им в течение недели привести в порядок. Нет, садовыми ножницами просто все перерезаете. У нас металлопластиковые окна энергосберегающим э, стеклопакетом стоят в машинных отделениях это лифты, это в местах общего пользования, то есть в подъездах, это вот выход на крышу. У нас стоят металлопластиковые окна, такие, в которых у некоторых жильцов даже в квартире нет таких. У нас стоят в подъезде. У нас стоят межтамбурные двери. Насколько теплее стало в подъезде. После окон мы установили, а сейчас установили в этом году вот межтамбурные двери. Вообще заходишь в подъезд, тепло. У нас в подъезде ледовское освещение сделано. Чем оно хорошо? У нас экономия четырехподъездный, девятиэтажный дом в месяц в среднем экономия электроэнергии, это места общего пользования, 600-800 киловатт. Переведите это, пожалуйста, на те э, тарифы, которые существуют сейчас. Не для населения. Мы платим э, по тарифу, э, получается, за места общего пользования, как до, э, э, это, после 600 киловатт. И у нас идет такая экономия. Дом, в котором не установлено вот это ледовское освещение, если там мы заплатили вот 800 гривен за месяц, то дом, в котором еще не поставили ледов, точно такой, четырехподъездный, девятиэтажный дом, мы заплатили 2000. Те же самые лифты, те же самые девять этажей. Мы поменяли подвал полностью на полипропилен. У нас нету в подвале никаких других труб. Канализационные только пластиковые. Остальное полипропилен. Штабированная кановская труба. Это тоже мы сами выбирали. У нас дом он получается, находится под охраной. Тревожная кнопка есть. Это все обслуживается. То есть если где-то что-то, жильцы могут по тревожной кнопке вызвать охрану. Если им не понравилось, что на их придомовой территории какая-то компания сидит на детской площадке, распивает спиртные напитки. До таких результатов криворисцы шли 6 роков. То с чего ж починати нам, жовтоводцам? С 1 июля 2016 года, если жильцы не определились самостоятельно, кто будет заниматься содержанием их дома и придомовой территории, то городские власти обязаны провести конкурс и вы, значит, ты вам управителя. То есть хотите вы уже с 1 июля 2016 года, не хотите, город проведет конкурс, и у вас будет управитель. До этого момента, я говорю, вы можете создать свое ОСМД и обслуживать дом сами, и выбирать управителя сами. Вы и сейчас, без создания ОСББ, можете тоже э, голосованием... 75% пять процентов от квадратных метров собственников этого дома вы можете сейчас решить, кто будет управлять вашим домом. Управлять домом вашим может только фізична особа-підприємець або юридична особа. Это закон 417, семнадцатый особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку. Почему я не советую создавать, ну, вот, проводить эти собрания и, получается, идти под управляющую компанию или под тот же самый ЖЭК? Потому что вы в данном случае опять теряете все как рычаги управления. То есть вы проголосовали, вы отдали себя управляющей компании, вы не являетесь юрлицом. Вам компания опять на свое усмотрение будет оказывать услуги, а вы будете это все принимать. ОСББ сами решают, Свою судьбу, судьбу своего дома. Что вы хотите в этих домах сделать? Первое собрание, которое вы будете проводить, то ли по выбору своей э, обслуживающей э, компании, то ли при создании ОСББ, вы все равно проводите по квадратным метрам. Голосуют только собственники, то есть те, у кого есть право собственности, договор дарения, вот те принимают участие в голосовании. Те, которые не приватизировали свою квартиру, они могут быть присутствовать на собрании, они могут принимать участие в ваших обсуждениях, но права голоса они не имеют. У вас будет правление, вы его выбираете на своем учредительном собрании, и ваше правление будет уже решать, что вам нужно делать. А потом с приблизительной программой работы на год будет выходить на общее собрание, и только общее собрание будет или утверждать эту программу, или что-то добавлять в нее, то, что предоставило вам правление. Вы принимаете решение, сколько будет у вас персонала на обслуживание вашего дома. То есть председатель должен быть обязательно, бухгалтер должен быть обязательно, обязательно должен быть дворник и слесарь. Это минимальный э, штатный э, набор сотрудников, которые должны присутствовать на вашем доме. Чем хорошо создавать ОСББ рядышком, допустим, в одном доме и рядышком дом, и там еще недалеко один дом, создается ОСББ, вы можете на вот эти три дома взять себе одного слесаря, вы можете взять одного электрика, то есть этим э, вы можете экономить величину своих взносов. За словами Тамари Деумідової, фінансову діяльність ОСББ допомагає вести автоматизована комп'ютерна система під назвою Новаком. Доступ до неї має будь-який з власників квартир. Чоловік приходить, він бере в. по интернету берет распечатку своих платежей. То есть он видит, что ему нужно платить по, каждому, по каждой коммунальной услуге. Плюс есть еще расшифровка платежей. То есть человек, нажимая на эту кнопочку, он видит, за что ему в данном случае насчитали. Вот если по теплосети, допустим, за сколько дней отчитались за тепло. Вот 29 дней, сколько стоит гигакалория, сколько гигакалорий потребила, допустим, там 0,6 гигакалорий потребила его квартира. В итоге на стоимость гигакалорий, сколько он проплачивает. Есть история платежей, то есть человек может посмотреть, сколько ему насчитывали, я говорю, за 2-3 года тому назад. Мы, работая с этой программой вот ОСББ и управляющей компании у нас в этой программе, вот, когда вы открываете лицевой счет, вы видите все. Кто жил в этой квартире еще, я не знаю, лет 10 тому назад, прописка, паспортные данные полностью, льготы вы все видите. Льгота и субсидия, смотрите, нам УПСЗН присылает по электронной почте ДБФ файл, мы подтягиваем под эту программу, буквально, просто она подтягивается, и начисление льготы и субсидий, оно проходит автоматически. То есть, я говорю, программа Наваком, она сама насчитывает, согласно вот тех данных, которые дают Управление працита социального захисту. Я вчера буквально разговаривала с директором предприятия Новаком и спрашивала, что вот мы сегодня едем в Желтые воды, у вас такой программы нету, что они могут предложить допустим свои услуги они говорят да мы можем зайти можем вам ее сделать я спросила цена вопроса они говорят, это идет потом на самоокупаемость. То есть, если они заходят и делают вам в городе такую программу, вы за это ничего не платите, вы просто заключаете договор. А потом, точно так же, как у нас, они берут 2,04% за э, обработанные платежи, то есть за ту сумму платежей, которая приходит. Но при этом ваш жилец идет в банк э, на любую почту, он проплачивает эти платежи, вот с него не взимается никакая оплата. Тобто, есть вот эти вот 2,04% – це вже проблема договориться с этими з всеми банками для того, щоб встановити. Замість величезної квартплати співвласники Криворізьких будинків платять взноси. В середньому 2 гривні з квадратного метру житла. При цьому успішно вирішують свої комунальні проблеми. Адже сплачують лише за фактично виконану роботу. У нас бухгалтер один, от у мене на три ОСББ. То есть каждому СББ он получает столько, сколько ему говорят люди. У нас же что величину взносов, что заработную плату определяет общее собрание. Вот если дом большой, значит зарплата побольше. Дом поменьше и зарплата меньше, потому что услуги оказываются меньше. У нас один слесарь тоже на три дома. Если у меня поменяно все на полипропилен, но слесарю в подвале, извините, по большому счету, ну, делать нечего. Обходы он делает, ну и если надо, жильцу стояк перекроет. Подготовка к зиме мы тоже принимаем э, от э, подрядчиков, то есть заключаем договор, нам дом промывают, приезжает фирма. То есть у меня слесарь в этом не участвует. У него заработная плата 800 гривен. 800 гривен на этом, на том, допустим, 700, на том 650 В общей сложности человек, э, будучи на пенсии, получает какую-то себе прибав прибавку. Уборщик э, лестничных клеток и дворник на одном доме он совмещает. На другом доме, где у меня 13 тысяч квадратных метров придомовая территория, там у меня идет отдельно уборщик лестничных клеток и дворник, потому что совмещать человек не в состоянии. Очень большой объем работы. Отже, переваги УСББ, как-то кажут, на лице. Проте для тех, кто еще не готовый, есть альтернатива – укласти угоду с управляющей компанией. Ну, очень сложно неподготовленному человеку, который никогда этим не занимался все сделать правильно и в дальнейшем выполнять все требования законодательства по эксплуатации жилого фонда. Тем не менее я сам могу сказать, что у СНД на данный момент это самый эффективный вариант управления жилым фондом. но УСНД только в том случае является эффективным вариантом, когда оно создается не для того чтобы сэкономить, а для того чтобы привести в порядок свой жилой фонд, увеличить капитализацию этого, этого жилого фонда, и содержать его в надлежащем состоянии. Тогда это работает. Когда люди создают СНД просто чтобы, давайте просто сэкономим, это не имеет никакого смысла, более того беды наделают. Второй по эффективности способов управления жилым фондом, ну, мы так относим, это все-таки управляющая компания. Как работает управляющая компания у нас? данный момент в городе Кривой Рог. Да. Мы однозначно, так как мы все равно начинали работать с ОСМД и знаем, что это такое, мы однозначно поощряем, помогаем и участвуем в создании ОСМД. То есть вплоть до того, что мы консультируем по созданию, если надо, помогаем в этом нелегком деле. Плюс мы Помагаємо в создании так званих домових комітетів. То есть, это один із варіантів самоорганізації населення. Там намного проще організувати работу і получить какой-то положительний результат, чем дом, який не організований. Як будинкові комітети можуть співпрацювати з управляючими компаніями, про це далі. Согласно законодательству, управитель в течение месяца обязан подписать договора с каждым жителем, потребителем. То есть у нас договора, как вот у вас по электричеству, по теплу, с каждым жителем, по лицевому счету. С домовым комитетом мы работаем не на договорной основе. Есть протокол, общий протокол собрания, по которому жители, большинство жителей проголосовало за эту кандидатуру. Знаю, да. И он приносит нам этот протокол, подписанный. Мы этот э, протокол проводим через регистрацию, через райсполком или через исполком, в зависимости от э, территориальной единицы. И мы уже имеем полное основание работать с этим э, председателем домового комитета, как с представителем дома всех жителей. То есть протокол. Нам необходимо решение с жителей. Все. У присутніх виникло багато питань і до голови правління ОСББ, і до представника управляючої компанії. А більш докладнішу інформацію та відповіді на всі питання ви дізнаєтесь у наших наступних випусках.